800 метров юнаки. 800 метров юнаки. Третье место будет место с результатом 2 квадрата 18,5. Посил Артур Шапелин. Лена, надо будет расписываться, да, еще, Лена? Надо будет. И первое место с результатом 2 квадрата 17,6. Посил Охота Александр. Так, высота, высота, которых мы смотрели. Ого! Еще его можно без пьедестала и будет выше всех. Метр и запрошу и вручить на городу Олену Пелепенко Ну, Олена... я прошу, вы нагородили переможцу. Капитан, чемпион Европы, давай, Лена. С медалью! Молодец, Лена! Лена Хлопенко награждает победителя Алексея Ясковца Алексей Ясковец Козятин <мес> Лена, ты награждаешь! Ты награждаешь, на Лена! Ты награждаешь! Так. <реш> <Отримуешь> грамоту <су> Во. метр 5 сантиметров Браво, паня Олена! Во. А а теперь правильно! Поздравляем еще раз с призерем по чемпиону. Как награждатель почетный тебя вызвал. <debuted not> ну ничего, за... хочется на педестале постоять, да, Леночка? Молодец. Кроме Илья Нашипурук, 5 метров 47. Вот это важно. Ого! Oh -oh. Блин, ну таких я натягаю. вся рыба твоя будет, друг. Вот. вот это мормышки. Андрей метров. А это с грузиком, это класс, такие а острые, блин. Вот Петя молодец, пошел в машину, пошел. Класс, у меня там коробочка какая-то была. Благодарю, Петр Яковлевич. И видите, у нас параллельно идет все, и рыбалка, и мормышки, и легкая печка, и хоккей рядом вот, если кто не знает. Вот здесь находится Ледовый буквально в 100 метрах, это в улице Хлеб на Один, вот, купол. Вот ну, так, там сейчас уже, наверное, ремонт, я уже первые дни, я похоже, обязательно сделаю Посмотрим ролик по себе. Готовим колонки, ветераны. У, У э, э, сбил на 800 метров. О, 800 метров. Результатом метр. 3 минуты 22,5 секунды. Друге професія став Володимир Сухоставський. Володимир Сухоставський. Срібна медаль. Друга спортивка П'єдесталу Григорій Слобоян та Машпіль. <плес> І вітаємо чемпіона. Кліщ Олександр. Віще Олександр. змагань. Серед чоловіків та серед ветеранів. Ліщий Олександр. І просимо залишитися. І на першу споду підсталу піднімається Тимінська, Переносяться бігу на 800 метрів. Ірина, Іріша. Ірина, Ірина — лучше. Ой Фото з Іріна дорого. Очаровательный вид. Там одна участница, но она лучше, действительно. Так, в категории 70 плюс штовхание ядра. Другое место с результатом 7 метров, 77 сантиметров. 77 лет. Сергей Костюк. Где, где, где Сергей? Вот он. И чемпионом ядро, ядро. стал Виктор Костенский. Да?

Уважаем много элита и еще не много позитивных результатов. А вы... Штовканье ядра. 60+. Поселок Микола Шуляк. 10 метров 37 сантиметров. Микола Шуляк. Поздравляем. Ой, блядь. Вот, чемпион Валерий Станиславович, чемпион по штовханию ядра. <свят> Молодец, <свят> браво, штовхание ядра. Це фото. Ну, и потом еще загальное. Кто фотографирует, тоже мы увидим. И загальное фото большое. Шановные участники, прохання, прохання всех участников еще раз с прозами, с нагородами, с загального фото. Проханя, прийди еще раз, сфотографируйся в сторону. Загальный вход. Я попрошу вас, можно, вы не будете снимать? Держите просто, здесь видео идет. Держите, тут все идет. Хорошо, У -у -у. пожалуйста. Благодарю. Всегда на YouTube-канале.

チューティーゾ

У я, выключаю. И я, я выключаю, благодарю. Жму тебе руку, благодарю, это целые кадры важные. Ядро, я... Ядро, кстати, вы, вы знаете, где, да, видео будет? А, нет. Как это не знаю Андрей Орешек, Спорт-Спорт, я же снимал все. Ядро, Спорт-Спорт, YouTube -спорт", заходите. И онлайн идет тоже полностью. У всех узнаете. Андрей Орешек, Спортспорт. -спорт. Набирайте и Хорошо, благодарю всех за увагу. Змагание класс. Опять же, вот чемпион на 100 метров. Александр, еще раз вам всего хорошего, успехов. Еще раз встретились на беговых да, дорожке. На беговой Да, и покажите, пожалуйста, вот это, Только вот это мне. я поддержал чуть-чуть ее в руках. Да, красиво. Ну ничего, на следующий перемоги. раз, я надеюсь, на следующий раз это будет ваша перемога. Ну так трапили, в жизни так да. трапляются. Ну, важно, что мы участники, да. это Самого тоже и дружба. Это участь. Да. участь. А перемоги у нас будут завжди. Да, еще за не одна. Да. Дякую, дякую, счастливо. Счастливо, хорошо. Так у нас интересно получилось. Счастливо, пока. Чао-чао, до встречи.